Добрый день, уважаемые зрители! Меня зовут Константин Малиновский, и я практикующий врач. И сегодня мы поговорим с вами о таком состоянии, как кашель. Кашель – это рефлекторная реакция организма, которая возникает при раздражении дыхательных путей, когда прохождению воздуха что-то мешает. Итак, какие же причины? Одна из основных причин – это, конечно же, инфекция. Через верхние дыхательные пути проникают вирусы, либо бактерии, вызывают воспалительный процесс и, соответственно, вслед на это идет массивный выброс и формирование слизи, формируется отек, и организм пытается всеми силами избавиться от отека и избавиться от избытка слизи. То есть происходит рефлекторная реакция, которая направлена на очищение дыхательных путей. Если возникает данная патология, понятно, что необходимо обратиться к специалисту, терапевту, либо пульмонологу, который найдет причину, именно с чем связано, либо это вирус, либо бактерия, назначит соответствующее лечение, и кашель у вас полностью пропадет. Второй момент, когда может возникать кашель, это кашель курильщика. Почему он возникает? Когда курильщик вдыхает табачный дым, вовнутрь попадает более 5000 различных соединений. В частности, есть смолы и твердые соединения, это никотин. Все это оседает на дыхательных путях, в итоге вызывается процесс воспаления. И также в табачном дыме есть вещество, которое раздражает слизистую и также стимулирует воспалительную реакцию. Все это приводит к тому, что выделяется также избыток слизи, который частично перекрывает дыхательные пути, и организм пытается всеми силами избавиться от данной проблемы. Соответственно, какое лечение? Понятно, избавиться от этой пагубной привычки. Также кашель может возникать у любителей обезжиренных диет. Почему это происходит? У нас с вами легкие состоят из большого количества пузырьков, альвеол. Это такие соединения, с помощью которых идет обмен углекислым газом и кислородом между внешней и внутренней средой. Снаружи альвеолы покрыты веществом, которое называется сурфактант. Оно на 90% состоит из жиров. Зачем нужен сурфактант? При вдохе и выдохе, чтобы альвеолы не слипались, то есть пузырьки не сжимались, вот этот сурфактант и держит внутреннюю оболочку альвеол. Если его недостаточно, соответственно, альвеолы находятся в спавшем состоянии, и газообмен между внешней и внутренней средой не происходит. То есть человек находится в состоянии постоянной гипоксии. Все это и вызывает рефлекторный кашель. И также, как с этим состоянием бороться? Профилактически хотя бы раз в день, желательно утром, употреблять в пищу 20 грамм сливочного масла. Этого количества жира будет достаточно для нормальной работы легких. И также кашель может быть вызван и являться побочным эффектом от приема препаратов для снижения артериального давления, такие как лизинаприл, аналаприл. Что происходит при принятии препарата? Происходит выработка определенного гормона брадикинина, который усиливает воздействие на мелкие сосуды, происходит их расширение, и в итоге идет раздражение нервных окончаний. И у пациентов также формируется рефлекторный кашель. Какое здесь лечение? Конечно же, поменять препараты, принимать препараты другой группы для снижения артериального давления. Поэтому, зная все это, вы будете понимать, почему возможен кашель и как его устранить. Что еще нужно знать и на что надо обратить внимание? В основном, раздражающее действие, которое оказывает на бронхи различного рода компоненты, можно немножко сгладить приемом такого растения, как корень солодки.
Оно оказывает противовоспалительное, антиаллергическое и антиспазматический эффект. Выпускается он в виде сиропа, и если у вас возникает рефлекторный кашель, но причину вы не можете найти, в принципе, в домашних условиях можно начать принимать данный сироп по чайной ложке 3 раза в день. И, в принципе, интенсивность и выраженность данной реакции, которая проявляется в виде кашля, должна у вас значительно уменьшиться. На этом наше видео подходит к концу. Вопросы в комментариях. Всего доброго. Будьте здоровы!